Господин Ма, Президент Ма. а я вот здесь, он там. Работайте. Он Даос и неудавшийся бизнесмен со двора. Президент Ма не монах. Ему больше 50. Он на 10 лет старше меня. Правда? Типичный властный босс. Выглядит старым из-за того, что много работает. Пошли. Апельсины нужно немного поджарить. Выпьем чаю. Яо, да? Денег, которые ты получил, недостаточно. Я думаю, достаточно. Вы ввязываетесь в коммерцию, а они просят внести часть, чтобы вы разделили риски. Если это продолжится, мне придется продолжать продавать свои квартиры. У вас еще есть квартиры? Разве вы не продали все в Пекине, чтобы погасить долги? Они в моем родном городе. Первые годы, когда я зарабатывал, я купил 2 квартиры напротив друг друга для родителей, чтобы я жил рядом с ними, когда вернусь, и смог заботиться о них. Тогда они были дешевые, а сейчас цены значительно выше. Подумайте, вам же не нужно, чтобы я читал вам лекции об инвестиционных рисках. Вы знаете это лучше, чем кто-либо. Знаю. Как обсудить это с родителями, чтобы снова не причинить им страданий? Позвольте подумать. Просите время подумать? Посмотрите, какой вы были смелый тогда. Ваши родители всю жизнь копили деньги, чтобы вы могли купить небольшую квартиру в Пекине. А вы что, не раздумывая, взяли деньги, чтобы начать бизнес с одноклассниками? Герой не будет упоминать о прошлой славе. В то время я был молод и бесстрашен. Я не знал слова «страх». Я зарабатывал независимо от того, каким бизнесом занимался. Я поговорил с родителями только после того, как заработал. Но в то время мои родители гордились мной. Обо мне знали все наши родственники и соседи. Сын господина Ма владеет большой компанией в Пекине. Все просили моих родителей помочь, чтобы их дети смогли получить работу в моей компании. В это время... После, когда я оказался на дне, те же люди начали поливать грязью и сплетничать обо мне. Мои родители, должно быть, чувствовали себя ужасно, слушая все это. Господин Ма, вы так изменились. Вы научились учитывать чувства своих родителей и даже начали смотреть, прежде чем прыгать. Захватывающий пейзаж можно увидеть только на опасной вершине. Но великие и могущественные рискуют больно упасть. Я упал с вершины, было больно. Очень. Сейчас я боюсь. Это значит, вы становитесь старше. Раньше вы были безрассудным. Если я не инвестировал в ваш бизнес, вы ругали меня. Как можно быть инвестором без дальновидности и решительности? Хорошо. Не упоминай, оставь мне немного достоинства. Это в прошлом. Кто не был молод и безрассуден, верно? Это проблема молодости. Подожди, бабушка. Ты должна положить это сюда. Ты еще не достигла цели. Кубик показывает 5. Я не делала лишних шагов. Бабушка, у вас 4. Нет, это 5. Ты выбросила 4. 5. Мне все равно. Я на месте.
Дайте мне арахис. Нам нужно следить, бабушка научилась жульничать. Она научилась у тебя. Я ошибся в последнем раунде. Быстрее. Это всего лишь игра. Не стоит сердиться. Еще разок. Боже. Один, два, три, четыре. Выбил. Бабушка, ваш самолет отправлен на старт. Два твоих самолета опять на старте. Бабушка, ты сердишься? Я слышал, как кто-то говорил, это всего лишь игра, не сердитесь. Бабушка, больно. Твоя очередь. 山绿豆豆，绿豆香香，夹心酱酱，心酱辣辣，夹宝塔塔，宝塔高高，牛多摇摇，我的宝宝快睡觉。 宝塔高高，牛多摇摇，我的宝宝快睡觉。 Господин Ма, я написал песню, которая соответствует вкусам отца председателя Се. Я только закончил мелодию, но у меня не было времени набросать слова. Вы первый, кто ее услышит. Послушайте. Какого черта я вообще делаю? Я ошибся. Нет. Нужно успокоиться. Так не пойдет. Я должен работать. Черныш! Привет. Вы были прилежны 2 дня. Почему снова сидите здесь? Ваши выпученные глаза пугают людей. Почему улыбаетесь, глядя на меня? Я ждал вас. Меня? Зачем? Хотел спросить вашего совета. Нет. Вы выпускник вуза, а я всего лишь старая ведьма, которая ходила только в начальную школу. Чем я могу помочь? Нет. Вы обладаете великой мудростью. Тетя Агу, идите сюда. Садитесь.
Хорошо. Поскольку вы любезно пригласили меня, я выслушаю вас. Возможно, я подкину вам пару идеек. Не спешите, сначала выпейте чая. Спасибо. Тут такое дело. Как вы знаете, я начинаю бизнес. Конечно, это не первое мое предприятие. Предприятия, с которых я начинал, шли довольно успешно и гладко. Я почти достиг пика своей карьеры. Однако, в разгар моего последнего предприятия, я не смог предсказать изменения на рынке и обанкротился. После этого я тщательно обдумывал свои успехи. Я понял, что удача играет огромную роль. Как известно, 9 из 10 предприятий обречены на провал. Это закономерность. Риск неудачи намного превосходит успех. Те, кто могут подняться на вершину, лучшие в отрасли. А я думаю, ваши прошлые учения были правильными. Я должен принять во внимание своих родителей. Они уже очень старые. Если я снова потерплю неудачу в этом предприятии, это будет еще одним ужасным ударом для них. Вот в чем моя забота. Я хотел бы услышать ваше ценное мнение. Мне начать бизнес снова? Или нет? То, что вы только что сказали, ерунда. Разве вы не говорили, что решились на новый бизнес? Поскольку вы уже занялись новым делом, почему вы спрашиваете меня, что делать? Что за ерунда? Вы правы, я неясно выразился. Позвольте перефразировать. Мне стоит продолжать это предприятие? Вы спрашиваете меня, стоит ли вам сдаться на полпути, верно? Хорошо. Даже если вы сдадитесь на полпути, какие дальше планы? Вы будете сидеть здесь и медитировать? Думаете, ваше нынешнее состояние не страшный удар для родителей? Медитация здесь ни при чем. В сутре спокойствия есть прекрасное изречение. Если можно сохранять спокойный ум, даже небеса и земля будет пребывать в нем. Не читайте мне сутры. Позвольте спросить, у вас может быть спокойный ум? А вы думали о своих родителях? Они могут не упрекать вас, но о чем они думают? Не будут ли они страдать или огорчены? Послушайте, на мой взгляд, вы можете также стремиться к своей карьере снова. Стремитесь к чему-нибудь, стройте респектабельную жизнь. Только тогда ваши родители избавятся от забот о том, что вы станете монахом. Когда не понимаете своих родителей, поставьте себя на их место. Понятно? Как мне поставить себя на их место? У меня 2 детей, вы знаете. Сяо Си была со мной с детства. Бегала вокруг меня, как щенок, и звала: «Мама! Мама!». Когда она еще училась в школе, она рассказывала мне все о школе. Уроки, которые посещала, их встречи в доме друга и все такое. Каждый день, как только приходила домой. Даян — мальчик. Он тактичен, но он все разболтает. Только спроси. Поэтому мы с их отцом почти не беспокоились о них, когда они были маленькими. Что бы ни случилось, они не будут хранить от нас секреты. Точно не будут. Теперь все иначе. Они оба выросли
У них свои семьи и дети. Мы живем далеко от них. Мы можем только звонить друг другу, если хотим поболтать. Каждый раз, когда я звоню им, я спрашиваю: как дела? Ты поел? Как дела на работе? Как здоровье? Как погода? Бывают тайфуны? И в ответ: мы поели, у нас все в порядке, работа хорошо, мы здоровы. Мы сообщаем только хорошие новости, а не плохие. Это все любезности. Боже. Правда. Мои родители спрашивают то же самое. Без этих вопросов о чем еще поговорить? Если честно, мы не поймем их работу, даже если они расскажут нам. Если такие молодые пары, как они, ссорятся, их дети болеют, или если они чувствуют себя подавленными, они никогда не скажут нам, потому что не хотят беспокоить. Мы также знаем, что они переживают, что трудно зарабатывать. Мы не хотим увеличивать их тревоги, поэтому только говорим им, что все отлично. Не стоит упоминать о мелочах. Однажды Даян сильно простудился, настолько серьезно, что его положили в реанимацию. Мы понятия не имели. Когда был лунный Новый год, они приехали отпраздновать, Сяо Си проболталась. Я так разозлилась, что Новый год был испорчен. Подумайте. Простуда может убить. Или отправить кого-то в реанимацию. Если действительно случится что-то ужасное, вы остались бы безутешны. Ма, посмотрите на себя. Вы такой красноречивый и логичный, когда вразумляете других. Почему вы так запутались в своих делах? Не взваливайте все на себя. Вам необходимо общаться с семьей, особенно с родителями. Вам нужно поговорить с ними, обменяйтесь мыслями. Вы не чайник без носика, который молчит. Сяо Си и Даян великолепны, потому что они заботятся о родителях. Даян позвонил мне на днях, чтобы пригласить нас с отцом на 2-недельную поездку в Циндао. Квартира Даяна в Циндао огромная. Прошел год после окончания ремонта, но мы даже не были там ни разу. Сяо Си сказала: 我所有家呀嘛绿豆豆，绿豆香香，夹心酱酱，心酱辣辣，夹宝塔塔，宝塔高高，牛多摇摇，我的宝宝快睡觉。 Я спрошу. Угадайте, какие материалы используются для изготовления красок? Кажется, банланген? Бинго! Из ферментированного банлангена и лайма, поэтому цвет не смывается быстро. Посмотрите на учителя, он промокает ткань. На самом деле он следит за тем, чтобы цвет был однородным. Учитель здесь делает градиент. Смотрите, различают 3 сегмента, и цвет постепенно становится светлее. 关漏洞，打破所有家呀嘛绿豆豆，绿豆香香，夹心酱酱，心酱辣辣，夹宝塔塔，宝塔高高，牛多摇摇。
тихонько спряталась за кухней и сказала: «Придурок, ты непостоянный». Поразительно. Смешно. Посмотрите, Ян Гуандзюнь танцует с деревом, как с шестом. Ты когда-нибудь писал сценарий? Нет, это впервые. Тяжело, не так ли? Не совсем. Когда я думаю о том, как в этом снимаются наши знакомые, я вдохновляюсь. Должен сказать, это действительно интересно. Правда? Телевизионные сценаристы смешные, и я всегда думал, что смогу так же. Есть что-нибудь, что, по-твоему, не хватает в твоем сценарии? Я на 100% доволен им. Послушайте, я думаю, моя работа очень последовательна. Что думаете? Я думаю, это не сценарий. Вы правы. Я написал этот сценарий как роман. Думаешь, это роман? Я знаю, роману нужен сюжет. Но это рекламный ролик. Поэтому я намеренно добавил в него комичные сцены. Комичные сцены? Например? Например... Над чем вы только что смеялись до упаду? Вот. Хуан Син Синь испугалась собаки на берегу моря. Сяо Хулу, Тота, Худзи и Губао прыгнули, чтобы защитить ее. 4 детей не победили собаку. 5 из них в слезах убежали, преследуемые собакой. Эта сцена побега будет освещать живописное побережье нашей деревни. И эта часть. Сюй Хундоу едет на велосипеде, хохоча во дворе Юнфэн. Нана поливает ее водой из шланга для полива цветов. Сюй Хундоу уклоняется с изящной улыбкой, и лучезарное солнце сияет на радуге. Кондоу, это не комическая сцена. Она для того, чтобы подчеркнуть романтику и дружбу между людьми. Концовка самая смешная. Седжи Яу выхватывает у жителей деревни флаг. Он скачет на своем коне мимо моря и гор. В самой высокой точке с видом на деревню Юньмяо он опускает флаг с надписью «Добро пожаловать в деревню Юньмяо». Зрители не знают, что он схватил, что дает интригу. Они застынут в ожидании. Что же это? Интригу? Слишком смешно. Весело. У меня от смеха аж из носа потекло. Я не могу перестать смеяться. Это тебе. Мне? Какая прелесть. Спасибо. И еще. Дамаи, иди сюда. Иди. Кто написал этот сценарий? Его написал тот, с кем ты не знакома. Я восхищаюсь их мужеством. Дамаи, ты не думаешь, что в нем что-то есть? Да, совсем немного. А что? Как я и сказала, огромное мужество. Ты знаешь, как писать сценарий? Нет. Ты не романист? Романы и сценарии — совершенно разные сферы. Можешь шагнуть в другую сферу и написать сценарий для нашего рекламного ролика? Заплатят. Я не стану делать даже за деньги. Я не выношу страданий быть сценаристом. Страдания? Какие страдания?
Люди, которые ни черта не знают, будут критиковать этот сценарий, над которым ты работала днями и ночами. Ты не подвергнешь критике его как романист? Некоторые читатели будут критиковать мою работу, но не будет того, чтобы я присвоила разницу в стоимости. Хорошо сказано, Дамай. Приятно познакомиться. Меня зовут Суньцзи. Спасибо, пожалуйста. Спасибо. Наслаждайтесь. Доброе утро, Нана. Доброе утро. Что хотела бы съесть? Белый чай и пряный картофель с котлетами из говядины. Понятно. Почему ты одна? В кафе сегодня спокойно, поэтому я одна. Кстати, как продвигается сценарий? Еще работаем. Я сяду внутри. Конечно, я принесу. Бабушка, доброе утро. Суньцзи. Бабушка, меня зовут Суньцзи. Суньцзи. Да, Суньцзи. Я пошла. Конечно. Суньцзи. Цзуньцзи. Дамай. Доброе утро. Доброе утро. Доброе. Дамай, что думаешь о сцене с детьми на берегу моря, развлекающимися с сачком? Председатель сказал, что они часто ходили на море ловить стрекоз, когда были маленькими. Кроме того, там есть дерево в воде. Уверена, это будет выглядеть красиво. Звучит здорово. Спасибо. Однако, не будет ли потенциальных угроз безопасности? Родители не разрешают детям играть одним на реке. Играть у моря должно быть еще опаснее. Это только мое мнение. Подобные вопросы волнуют многих. Они подумают, что ты рекламируешь опасность, поэтому стоит внимательнее относиться к этому. Если нужно использовать эту сцену, предлагаю вставить авторское сообщение. Детям опасно играть на берегу моря, пожалуйста, не повторяйте. Что-то такое. Очень строго. Спасибо, что напомнила. Дамай, извини, что снова отвлекаю. Недавно видела, как кто-то играл на лунтоуской сань-сянь на площади, и думаю, это было потрясающе. Думаю, можно добавить немного драмы. Романтика? Да. Разве здесь не исполняют антифонное пение? Вот, что я хочу. Посмотри. Наш проект уже достаточно загружен. Но посмотри сюда. Мы можем добавить еще кое-что. Алло? Алло? Жители деревни Юньмяо, внимание, пожалуйста. Скоро будем снимать рекламный ролик, поэтому нужна массовка. Зарегистрируйтесь, если умеете петь или танцевать. Это отличная возможность продемонстрировать свое очарование. Присоединяйтесь к нам, подавайте заявки в сельсовете. Повернитесь направо. Отлично. У вас большой потенциал. Давайте, расскажите нам свою мечту. Сяо Хуан, не надо так. Ты пугаешь меня. Мы ждем 2 часа, но почему нет ни души? Где все? Может, они заняты?
Пиши. Сначала мы можем снять пейзаж. Сегодня прекрасный день, мы можем снимать закат вечером. Все равно уже полдень. Может, сначала пообедаем? Хорошо. Конечно. Цветочный ресторан «Галсан», угощаю. Пойдем. Синь-синь. Конфетка! Можно зарегистрироваться? Конечно. А еще несколько человек? Без проблем. Входите. Входите. Привет. Это мои друзья. Привет. Суньцзы отправилась снимать закат в горы со своим ассистентом. Вероятно, они застряли под дождем. Я беспокоюсь, что их оборудование пострадает. Оно дорогое. Оборудование в порядке. Они вернулись, когда увидели темные тучи. Они дома у Синь-синь. Зуньзи сказала? Суньцзы. Извини, Суньзи. С каких это пор ты дружишь с Суньзи? Суньцзы попросила меня помочь ей придумать идеи. Почему ты такая услужливая? Меня заманили в клетку и как-то втянулась. Что ты подразумеваешь под заманили в клетку? Меня повели за нос. Суньцзы говорит очень приветливо, и тебя с радостью ведут за нос. Алло, дядя Цзэцин? Не волнуйтесь, скоро буду. Хорошо. В чем дело? Жеребенок убежал. Тот, чье рождение ты видела. Пойду искать. Я с Не тобой. ходи со мной, идет дождь, оставайся здесь. Я одолжу зонт. Зонт бесполезен, надень плащ. Он пошел за другими лошадьми в другую конюшню. Я искал, но другие лошади закрыли его с собой. Я не видел. Я не должен был звонить тебе. Все хорошо, если вы его нашли. Да, вы правы. Вы, должно быть, замерзли. Я зажег огонь в своем кабинете. Согрейтесь и выпейте теплой воды. Не простудитесь, скорее. Хорошо. Все в порядке. Мне очень жаль. Все в порядке. Я отведу тебя наверх высушить волосы. Жеребенок не пропал, но мы чуть не потеряли тебя. Я говорил тебе не ходить слишком далеко. Почему ты одолжила плащ кому-то другому? С туристами был ребенок. Они застряли там. Почему ты отдала им и зонт? Было 2 детей. Боже. Придвинься ближе, высушись, не простудись. Почему вдруг пошел дождь? Хорошо, когда идет дождь. Грибы растут после дождя. Ты не любишь грибы? Вы, должно быть, проголодались. Вот, возьмите. Спасибо. Спасибо, дядя Не Цзэцин. благодарите. Ешьте, пока не остыло. Хорошо. Горячо. Осторожно. Он только из духовки. Раздели сперва. Почему не ешь? Спасибо. Пожалуйста. Обычно я забочусь о других. Ты тронута? Не до такой степени. Когда я забочусь о других, их особо это не трогает. В лучшем случае я благодарна. Разве не нормально говорить, что ты тронута? Ты ждал ответа, прежде чем спросить меня? Ладно, я тронута. Я бы не посмела чувствовать иное.
Ты, почему ты такая? Острая на язык. Кто научил тебя быть такой? Ты? Разве я такой? Ты всегда такой. Я не просто так обвиняю. Бабушка сказала, когда ты учился в средней школе, ты начал приглашать девочек домой на обед. Бабушка несет чушь. Когда я приглашал девочек домой на обед? Она сказала, что девочка ела у тебя дома больше месяца. Теперь вспомнил. Она была одноклассницей. В то время ее родители поехали в центр города на операцию. Она осталась одна, поэтому я и пригласил ее на обед. Какой добрый. Конечно, я был заместителем старосты нашего класса. Какое престижное звание. А то. А ты? Я была помощником нашего учителя английского. Я не об этом спрашиваю. Мне любопытно, ты приводила мальчиков домой? Конечно, нет. Если бы я привела мальчика домой на обед, мама бы меня отлупила. Я не говорю о школьных днях. Приводила ли ты своего самого дорогого человека домой на обед? Да. Когда моя бабушка умерла, этот человек подал заявление на отпуск, чтобы быть со мной, и здорово помог. Моя семья дорожит этим человеком. Этот человек мне очень нравится. Этот человек настолько удивителен? Конечно. Не может быть лучше. Пары слов мало. Мне нужно начать с наших первых дней в университете. Вы учились в одном университете? Знаете друг друга больше 10 лет? Чэнь Нансин и я были однокурсниками. Чень что? Чэнь Нансин. Чэнь. Син как полярная звезда. Единственная и неповторимая. Единственная и неповторимая звезда. Забудем прошлое. Я близка к тому, чтобы двигаться дальше. Посмотри на меня. Я даже могу говорить об этом человеке с тобой, пока ем сладкий картофель. Раньше не могла. Как шип кактуса в тебе не мешает повседневной жизни, но напоминает о себе. Напомнит о своем существовании, неважно, что ты делаешь. Знаешь, на что похоже? Кажется, я понял. После твоей аналогии. Однажды я пошел собирать кактусы. В мою ладонь вонзился шип. Всякий раз, когда я прикасался к нему, было больно. В конце концов, такие раны заживут. В противном случае, рана воспалится или внезапно исчезнет, прежде чем ты поймешь. Иногда я думаю, что хорошо бы оставить его там. Я понимаю твое нежелание расставаться. Однако, есть много всего, что вне нашего контроля, не говоря уже о чужих делах. Люди вокруг нас приходят и уходят. Большинство которых ты встречаешь, могут пройти с тобой лишь короткий путь. Они будут продолжать уходить, пока ты идешь дальше. Разве не такова жизнь? Дождь все не кончается. I've been alone into the unknown.
the dark. I'm searching for a meadow of mine till you came in with the breeze. A feeling rushes over me, spills my heart into the field. 听落雨掉进寂静的森林，看夕阳直插远山的风景，无言的水滴，悄悄的阴雨潜入了眼睛，世界像一座安静的岛屿。鱼肚白升起，悄然无声息，等海鸟轻轻声唤起涟漪，等一缕阳光透过这湖面照进我心里，等有风的时候把帆扬起。云朵的倒影，月色的缺影，满天的繁星，迷失的脚步也慢慢被抚平。四季的光阴，我看见划破长夜的流星，风吹起的时候万里无云。鱼肚白升起，悄然